Вторая книга Паралипоменон, 1 глава, 1 стих. У меня будет хорошая проповедь сегодня. Бог хочет, чтобы мы имели страсть об Иисусе, чтобы мы любили Его страстно. Вы знаете, что такое страсть? Когда мы гуляли в миру, мы гуляли страстно. Не так. Не так, только потом, после того, как мы уже приехали. Когда мы уже дошли. Но вообще-то люди гуляют весело. Люди гуляют страстно. Люди гуляют с энтузиазмом. Люди гуляют, с отдачей силы. Вы слышите меня? Бог не хочет, чтобы ты имел постоянно скучную христианскую жизнь. Бог не хочет, чтобы вы служили Ему полусилой. Бог, Он не желает, чтобы Его присутствие в вашей жизни было как присутствие полуночи. Как сегодня. Бог хочет, чтобы у тебя было яркий свет. Яркое просветление. Чтобы твое отношение с Богом было с интенсивностью. Чтобы твоя жизнь с Господом была не еле-еле жизнь. Не умирающее отношение, не парализованная жизнь, но чтобы твоя жизнь с Богом была полна страсти. Вы когда-то влюбились? Кто-нибудь когда-то влюбился страстно? Кто-нибудь женат? Вы знаете, если вы женаты, вы знаете, что такое страсть? Любить страстно свою жену. Это нормально. Но прежде Бог хочет, чтобы мы любили Его страстно. Аминь. Вы знаете, если есть что-то, которое мы должны делать страстно, это любить Господа страстно. Если есть что-то, которое мы должны делать с энтузиазмом, это не ругать детей наших с энтузиазмом, Бог хочет. Бог не хочет, чтобы ты ругал соседа ревностью или страстью. Бог не хочет, чтобы ты дрался страстью. Все могут это делать страстно. Бог хочет, чтобы ты что-то полезное страстно сделал. Бог хочет, чтобы ты выложил твои эмоции, твои энергии в прославление, восхваление Господа. Что-то полезное. Библия говорит, возлюбите Господа Бога твоего всем разумением своим. Кто может из вас сказать, что он любит Господа всем разумением? Это неправда. Если ты любишь Его всем разумением, мы бы видели разницу в твоей жизни. Ты бы отличался от других. Ты бы бежал быстрее других. Ты бы бесстрастнее в поклонении, чем других. Бог требует это от нас. Бог требует, чтобы мы все были сумасшедшими для Него. Сумасшедшими в кавычках, конечно. Чтобы мы все были ревностными. Чтобы здесь, если мы все любили Иисуса, так как Он это требует, как Он это хочет, здесь бы шумели, здесь бы гудели. Каждый раз. Возлюбите Господа всем сердцем своим, всей душою своей и всей крепостью своей. Кто-нибудь из вас имеет крепость? И вы молитесь так, как в детском саду. Мама. А потом попадаю в компанию после церкви. Громче всех. Ругается с женой дома. Громче всех. Но Бог не туда хочет, чтобы мы выкладывали наши эмоции, наши энергии жизни. Бог даст нам силу, энергию, эмоцию, чтобы мы это любили Господа. Бог нам страсть, не чтобы порнографические фильмы смотрели или журналы. Бог даст нам страсть, чтобы мы возлюбили Господа нашей страстью. Чтобы мы направляли нашу страсть на нужную русло. Вы слушаете меня? Общение, твоя страсть. Как ты страстно любишь Господа, это то, что приносит Его присутствие. Присутствие Господа в твоей жизни зависит от того, насколько ты страстно любишь Его. Присутствие Господа в твоей жизни зависит от того, насколько ты страстно ищешь Его. Насколько ты ревностно следуешь за Ним.
Второе Паралипоменон, 1 глава, 1 стих, всего лишь 1 стих. И утвердился Соломон, сын Давидов, в царстве своем, и Господь, Бог его, был с ним, и вознес его высоко. Братья и сестры, как христиане, в этом году я хочу, чтобы ты больше всего, напишите себе это, чтобы ты больше, чтобы ты принял решение, что в этом году, как христианин, я ставлю себе задачу номер 1. Боролся, сражался, подвязался за присутствие Божье в моей жизни, за Божье присутствие Божье. Моя задача номер 1 в этом году — подвязаться, стремиться, гонялся, работа, трудился за Божье присутствие Божье в моей жизни. Братья, цени Бога больше любой жемчужины. Цени Его присутствие больше любое твоего стремления. Цени Его присутствие в твоей жизни, Его общение Его с тобою, чем все, чему стремится душа твоя. Поставь это твой эпицентром, твоя цель номер 1 до конца твоей жизни. Не только на 1 день. Поставь это твоей цель. Посмотрите, написано о Соломоне. И утвердился Соломон, сын Давидов, в царстве своем, и Господь Бог его был с ним, и вознес его высоко. Братья и сестры, когда Господь реальный, не просто как-то есть Бог. Конечно, все Бог, все верят в Бога в душе, где-то там. Где-то там Бог, все верят в Бога. Бог не должен быть тенью в твоей жизни. Тень, вы знаете тень. Тень, он не говорит тебе образ. Он тебе не говорит, тень не указывает тебе черты. Тень не указывает тебе, определенности. Нету четкости в тени. Бог должен прекратиться быть тенью в твоей жизни. В жизни многих людей Бог, Он всего лишь тень. Он всего лишь какой-то образ или какое-то, какое-то явление, которое иногда видно, иногда нет. Прими твое решение в этом году, что в этом году Бог перестанет быть тенью в моей жизни. Бог становится реальностью. Я хочу потрудиться над собой, я хочу стремиться к Богу на то, до того, чтобы Бог стал реальностью в моей жизни. Между прочим, я проповедую сегодня на теме, когда Господь Бог с ним. Когда Господь Бог его с ним. Интересная проповедь. Или по-другому может быть назвать. Бог его был с ним. Бог его. Господь Бог его был с ним. Когда Господь Бог его с ним. Когда Бог с тобою все меняется. Когда его реальность поглощает тебя. Когда его реальность сопровождает тебя, все меняется. Здесь говорит о Давиде. Бог был с ним, и в результате мы видим, что он получил от Бога царство. В результате того, что Господь был с ним, он был возвеличен. И в результате того, что Господь был с ним, он был выше, возвеличен выше всех. Когда присутствие Бога с тобой, когда ты ценишь присутствие Господа, когда то, что ты ищешь больше всего, есть Бог. Когда то, что ты жаждешь больше всего, есть Его присутствие. Когда ты ставишь Его на первом месте, когда ты выделяешь время, чтобы только убедиться, что Бог ближе к тебе сегодня.
Когда выделяешь ему время либо в молитве, либо проповеди, смешанные с проповеди, либо в слове, изучение слова, либо просто в общении с ним, либо просто в слышании, кассете, прославлении, когда он становится реальнее, ближе, когда ты больше проводишь время в его присутствии, братья и сестры, тогда будет гарантирован тебе успех, гарантирован. Сила гарантирована. Сила жить. Знаете, у многих людей нету силы жить. Нету воли жить. Не хватает силы на жизнь. Не хватает силы, чтобы улыбаться. Не хватает силы, чтобы любить. Не хватает у людей силы, чтобы радоваться жизнью. Не хватает у людей силы, чтобы забывать прошлое, вчера. Не хватает у людей силы, чтобы забыть о своих неудачах. У людей не хватает силы в этой жизни, чтобы поднять других людей. Даже себя они не могут поднять, тем более других. У людей не хватает силы, чтобы говорить хорошие слова другим. У людей не хватает силы, чтобы делать добро. Но то, что приносит силу жить, силу улыбаться, силу радоваться жизни нам, это реальность присутствия Божьего. Большей реальностью его, стремись к большей реальностью. Тяготей к реальностью присутствия Божьего. Тяготей к этому. Это даст тебе успех в твоих трудах, в твоих деятельностях, в твоей семье и даст тебе самое главное силу. Силу жизни. Сила жить. Сила улыбаться. Сила видеть положительное. Сила оптимизма. Силу, чтобы смотреть на все и замечать Бога во всем. Силу смотреть над врагами твоими. Силу улыбаться над и смеяться над уничтожением и разрушением. Силу пренебрегать угрозу. Силу смеяться над угрожающим разрушением тебя. На твое угрожение на тебе, на твое разрушение. Есть силу Бога, который тебе скажет ха-ха. Который даст тебе силу и способность сказать ерунда. На уничтожение, на угрозу, на всякие дела дьявола. Есть силу, которая приходит в общение с Богом. Есть силу, которая дает тебе сказать, что жизнь прекрасна. Прекрасна эта жизнь. Несмотря на все то, что дьявол делает вокруг тебя. Ты можешь иметь силу в общении с Богом. Что ты не видишь негативов больше. Ты не видишь отрицательных вещей больше. Потому что общение твое с Богом насколько вооружило тебе. Насколько подняла тебя. Насколько укрепила тебя. Что ты видишь все, как Бог видит все. Братья, твоя первоочередная задача в жизни это стремиться к Богу вот таким образом. Это работать над тем. Это не просто так придет. Это не просто так ничего не прибывает вообще в этом мире. И то же самое общение, реальность, присутствие Господа, чтобы оно росла в твоей жизни, за него надо трудиться. Надо зарабатывать это. Нужно выложиваться для того, чтобы это иметь. Нужно платить, нужно сеять. Нужно платить цену твоего времени. Нужно платить цену дисциплины. Нужно платить цену тяжесть, жажда к Богу, чтобы ты мог действительно иметь эту силу и присутствие Его, и силу, которая идет от этого. Реальность Бога должна быть твоя просто позадневное, каждодневное такое стремление. Я поэтому не представляю себе верующих, которые выходят из дома, чтобы не молиться. Минимум час, 2 часа. Помолиться, просто общаться с Господом. Это то, что тебе даст силу. Вчера, допустим, после того, как я уже знал эту проповедь, я уже получил эту проповедь на прошлой неделе даже.
Но вчера мы переехали в новую квартиру. И позавчера. И вчера с утра я не мог, когда беспорядка. Я не могу. Все стоят, и я даже не спал нормально. Я думаю, как мне встать пораньше и расставить все на место. И когда я встал, как только что я встал, я начал заниматься ремонтом. Я не выходил никуда. И я вчера за день, я молился, но так. Может быть, в общей сложности где-то 6 с утра. Я просто на бутаи молился. Это не концентрированная молитва, не сосредоточенная, как я всегда делал. И я просто так, и за один день, я так, и не то, что я делаю какую-то работу, я так уставал. Нету энергии жизни, как обычно. Я молился только сейчас, слишком мало, не хватает силы. Я дважды спал днем, пока я работал там, уснул, устал, не знаю. Какая разница? Разница была в том, насколько я привнес свою жизнь Божье присутствие этим утром. Она была меньше, чем обычно. Я меньше принес присутствие. Я меньше укунулся в его присутствие. Я меньше наполнил себя его жизнью. А на мою жизнь я долго не могу проехать. Далеко не могу проехать на свою только энергию жизни. Мне нужна сила жизни его, присутствие его жизни, его присутствие, реальность его присутствия, то, что мне дает энергию жизни. И я сказал, я устал, но я встал, я ждал, чтобы жена спала, и чтобы ребенок улегся спать. И я остался ночью, я говорю, я не смогу, я не буду спать, пока это присутствие не вернется. И я промолился до 2 часов ночи, а потом говорю, теперь можно идти спать. И не то, что я выхожу, нет, просто должен прийти Бог в этом масштабе, какой я привык. Бог должен прийти в этом количестве, которое я привык. Когда Он приходит в меня, тогда здоровый сон, здоровье сны, здоровье мыслей, клетки работают, мозговые, все. И когда я встал сегодня утром, я молился, окунул себя в присутствие Божие. И кассеты всегда играл в наш дом. В наш дом, когда я не вижу, я не терплю неверующие кассеты. Или фильмы какие-то художественные. Я однажды видел, кто-то мне помог делать ремонт, я видел что-то там, он положил, я говорю, что-то там, типа, какие-то кассеты там. Это неверующие кассеты. Он говорит, да. Чтобы больше никогда я не видел эти боевики в моем доме. Если ты собираешься сюда идти с боевиками, выброси их за 2 километра до того, как дойти до моего дома. В моем доме будет только звучать жизнь. В моем доме только будет расти жизнь Божья, здоровая жизнь, жизнь во Христе Иисусе. Не боевики. Все боевики идут в ад. Я собираюсь идти в рай. Я собираюсь иметь жизнь с присутствием Божьим, которое будет довольно, чтобы мне передать другому человеку такую жизнь. Изобилие жизни, цветущая жизнь, растущая жизнь. Я не кормлю, я не хочу кормить себя гадостями. Когда я случайно смотрю, иногда я смотрю телевизор, иногда я смотрю тоже фильмы. Но есть фильмы, есть не фильмы, такие грязные. Я стараюсь, когда я смотрю, я вижу, это не то, что надо было смотреть. Я каюсь сразу. И я сразу включаю проповеди или что-то другое. Я наполняю себя жизнью, здравием. Это то, что меня окружает, ограждает от всяких заблазны, от всяких убийственные вещи, которые идут возле нас. Каждый день я слушаю новости, по крайней мере, 5 раз в день. Я стараюсь слушать разные новости, чтобы знать, что в этом мире идут. Но когда ты слышишь новости, дьявол даже через новости хочет тебя уничтожить. Ты видишь, как там убивают людей. Ты видишь, как заложники там убивают, как берут заложники. Ты видишь, как стреляют там, как кого-то убили там. Все плохо вокруг. Если ты не подготовлен, если ты не наполнен жизнью, ты начинаешь думать, пускать какие-то мысли, ты начинаешь пускать страх и какие-то опасности в твоей жизни. Потому что ты не подготовлен. Нету резервы, чтобы отвергать, угасать эти все отрицательные нападки сатаны, которые идут на нас.
Соседа убили, кого-то грабили, но кто-то упал, кто-то умер. Если ты не осторожен, эти все новости, чтобы давить на тебе, кто-то умер от рака, ты тоже, у тебя тоже болит. То есть все новости, все в этом мире работают, чтобы нас гасить, чтобы нас, чтобы сдавить нас, чтобы сдавить наши воли к жизни, чтобы сдавить наши желания к жизни, чтобы сдавить наши энергии жизненные, чтобы подавлять наш интерес к жизни. Муж разошелся с подругой, да подруга ушла от мужа, того муж изменил, того как жена изменила, того кто-то случилось, а потом ты смотри, а ты где в этом мире? Но чтобы ты мог слышать все это и остаться целым, тебе надо Божье присутствие. Чтобы ты мог слышать проблем тысячи людей и остаться здоровым, не засражен, или как мы говорим. Если ты слышишь много болезней, если ты бывает, ты можешь не заражиться всеми проблемами в жизни, чтобы не заразиться, когда ты слышишь о них, тебе надо быть здоров, тебе надо переполнить себя реальностью Божьего присутствия. Поэтому поставь задачу свою жизнь, принести Бога, платить цену Его присутствия, платить любую цену, чтобы Он стал реальным для тебя. Сеять время, сеять энергии, сеять часы на то, чтобы просто инвестировать Бога в себе, Его присутствие в себе. Это тебя спасет от всего этого, этой жизни. И когда я вижу нашу церковь, я вижу, что многие люди приходят в церковь, но большинство из вас приходите в церковь только раз в неделю или 2 раза в неделю. А потом Библия лежит до следующего воскресенья или до следующего четверга. Вот почему у вас не хватает силы, чтобы победить проблемы, которые уничтожают и давливают вас. Это слишком мало, чтобы выжить в этом злом мире. Тем больше ты общаешься в миру, тем больше у тебя надо Слово Божье, чтобы иметь сопротивление, противостояние. Тем больше ты ходишь в миру, тем больше тебе надо присутствие Божье, чтобы отстоять миру незараженный, чтобы быть как керосин в воде. Вы видели когда-нибудь, когда керосин попадает в воду, он плавает сверху, он отличается, он разделяется. Несмотря на то, что он весь в воде. Подобно должна быть твоя жизнь. Но без этой Божьей энергии, Божьего присутствия, ты утонется туда, как камень, который попадает в воду. До низу дойдешь. Не дай Бог. Хорошее пожелание. Соломон работал над собой, чтобы Бог был с ним. Он утвердился в том, что Бог с ним. Он работал над тем, чтобы Бог был с ним. Вы знаете, дьявол атакует нас, чтобы мы не работали над тем, чтобы принести Божье присутствие в свою жизнь. Знаете, когда мы покупаем кассеты, мы слушаем кассеты, дьявол говорит, сколько можно эти кассеты слушать? Уже надоело, ты уже это раз слышал. Знаете, когда ты читаешь Библию, дьявол делает все, чтобы ты не понимал, что ты читаешь. Душа уже устал, сколько надо, потом не идет, уже ничего не выходит. Вы думаете, что это у меня не бывает или что? Это бывает, но я борюсь против скуки. Если скуки приходит в отношении с Богом, в отношении слова Господа, я понимаю, откуда это идет. И ты должен понимать, откуда это идет. Это идет от дьявола, который не хочет, чтобы ты опустил корни. Поэтому, чтобы можно было написать о Соломоне, что Иисус, что Бог его был с ним, это не просто, что Бог сам решил. Он трудился над этим. Он желал это. Он возжаждал это. Он платил цену за это. Он инвестировал себя в этом. Чтобы потом можно было, в конце концов, это и всего лишь итог, что Бог его был с ним.
a его труд, который он прилагал к этому, мало кто знает. Тебе тоже надо приложить труд, усилие тому, чтобы Господь, Бог твой, всегда был с тобой. Чтобы он был настолько реальный, что ой-ой-ой. Второе Паралипоменон, 9 глава. 9 глава, 22 стиха по 24. 22 по 24 стихи. 9 глава. Второе Паралипоменон. 9, 22. Это жизнь Соломона, мы читаем. И превзошел царь Соломон всех царей земли богатством и мудростью. Вы видите? В первой главе мы читали, что он утвердился, потому что Бог его был с ним. Потому что Бог его был с ним, он был вознесен. И потому что Бог его был с ним, он получил царство. В одном стихе мы это видим. И потому что Бог его был с ним, он был выше всех. Но в этой 9 главе мы видим, что и превзошел царь Соломон всех царей земли богатством и мудростью. Кто знает, почему он превзошел всех царей богатством и мудростью? Кто знает, почему? Потому что утвердился в Божьем присутствии. Потому что Господь его был с ним. Он утвердился в Божьем присутствии. Братья и сестры, если ты можешь утвердиться в твоем отношении с Богом, если ты можешь работать и трудиться над тем, чтобы Бог всегда был с тобой, слушай, ты не можешь быть окружен или утвержден в Божьем присутствии без Божьей мудрости. Потому что Бог всегда был с ним, он не мог избежать Божьей мудрости. Он имел мудрость, потому что Бог с ним. Он имел богатство, потому что Бог с ним. Есть брат, который был у меня дома сегодня. Мы общались с ним, он мне говорит: пастор, я все равно буду вас подражать. Я знаю, что вы говорите, нельзя подражать, и все проповедники говорят, не подражайте другого, но все равно я не могу, я все равно буду. Потому что, когда я смотрю на вас, даже когда я больше не хочу ничего, я только вспоминаю вашу жизнь, и мне хочется служить Богу. Мне хочется жить с Богом. Только вспоминаю о вас, я говорю: нет, дьявол тебя я не возьмет. Я только смотрю на вашу жизнь, и все, у меня энергия идет служить Господу. Я все равно буду вас подражать. Я говорю ему: смотри, он мне сказал, однажды вы сказали, он вещи, я переехал в другую квартиру, и я не успел там жить. Половину вещей, которые я принес с собой, я говорю, чтобы они вынесли куда угодно, пускай раздали кому-то. Допустим, кассет, видео, аудиокассет, наверное, я, наверное, отдал сегодня где-то 200 штук аудиокассет. Потому что некуда уже помещаться дома. И другие. И он мне говорит, я помню, вы проповедовали, сказали, что если будешь служить Господу страстно, всем сердцем, всей жизнью, что Божье благословение будешь, не только ты будешь благословен. Время придет, когда ты начнешь убежать от Божьего благословения, все равно будет тебя перебегать, догонять. Божье благословение будет тебя. Я сказал, я уже дохожу до такое время. Я уже сказал: Господь, уже не надо, мне уже все равно идет. Когда я это слышал 10 лет тому назад, когда кто-то говорил об этом, что я теперь уже не хочу. Я говорю: Господь, это уже слишком, все равно идет. Он говорил, это проповедник говорит, если ты будешь искренним сердцем служить Господу, знать все обетования Божьи. Не просто как баптист, я уже доволен, я уже не хочу расти. Но если ты будешь расти во всем истине Божьей, будешь служить Господу во всем 100%, ты не можешь избежать его благословения, даже если ты не хочешь. Вы слышите меня? А когда я это слышу, я думал, нет, это он, потому что он такой большой пастор. Это у меня никогда это не будет. Я такой даже в общежитии живу, у меня даже нету иногда. Я тоже служу Господа. Тогда я уже был верующий 5 лет. Не сколько лет. 2 года, по-моему, или 3. И я говорю, что я сколько уже служу Господа, даю десятину каждый год, все равно я иногда у меня даже нету на хлеба.
Я тогда говорю, когда он это сказал, я говорю, как я, что я тоже служу Господу, а почему ничего нет? Да, но я не знал, что он не имел в виду, что послужить Господа полгода и все будет. Он не имел в виду, что послужить Господа 5 лет и все будет. Продолжай смотреть, не ищи даже ничего. Не ищи никакого богатства, не ищи никакую славу, не ищи никакой счастье. Ты просто ищи Бога и Его присутствие. Остальное посмотри, что будет. Он говорит, что он превзошел всех мудрости и богатства. Зачем ему богатство? Ему он не надо. Кто-то говорит, Иисус сказал, зачем Иисус сказал, что кто оставит дом или как что-нибудь за меня, он получит 100 раз больше. Допустим, я оставил дом, отдал дом Бога. Зачем мне 100 домов? Я сказал, я знал, зачем мне 100 домов. Мне нужно 100 домов, не чтобы жить в 100 домах, но чтобы раздавать. Есть кому раздавать домой. Аминь. Я рассуждал с моей женой сегодня. Я разговаривал с одним молодым парнем из нашей церкви. Он мне говорит, мы строим планы в нашем служении, чтобы каждый, кто приходит в наше служение, стал лидером домашней группы к следующей годовщине, к концу года. А мы ожидаем где-то до 300 человек и до 300 домашних групп. Только в наше служение. Я сказал, если он это сделает, я ему куплю машину. Не я лично, но все наши, я скажу, чтобы церковь, даже если у нас не будет денег на пожертвовать на годовщину, я сказал, этот человек нужно ему купить машину от «Жигули». Что угодно. Потому что ты не можешь служить Господу или вложить себя в Бога, чтобы Бог просто, он не садист, чтобы он не обращал на это внимание. Бог говорит, что ваш труд не тщетный перед Ним. Ты не можешь что-то делать для Господа, чтобы оно было тщетно. Ты что? Даже если ты для меня что-то сделать, ты не будешь тщетно, тем более для Него. Тем более Бог, который создал и меня все. Я говорю, как это? Это нереально. Даже если у него будет 30 домашних групп, это будет подвиг. Я говорю, многие хотят делиться 3 раза только. Они еще даже не знают, как это делать. А ты уже делиться 30 раз за год? Я говорю, если это будет, он говорит, еще не спрашивай, больше 100. Я говорю, если это будет, Бог, Он так поднимет, что это есть человек, который имеет видение. Молодой человек. Он просто получил планы, которые мы даем на лидерском, и говорит, что мы, таким образом, как вы сказали, чтобы каждый подставить план, каждый человек быть лидером, так и будет. Мы будем делать. Дорогой мой, поставь себе план, стремиться к Господу. Не просто быть как все. Ходи в церковь 2 раза в неделю, и раз в неделю еще дома читай Библию. Поставь цель, стремиться к Господу, иметь страсть к Господу, иметь жажда, неутопимую жажду к Богу. Поставь цель покорить плоть через Божье присутствие, покорить ограничения человеческое, наполниться Богом. Ты увидишь, что Бог делает. Соломон это делал, и Бог говорит нам, что он превзошел всех царей земли богатством и мудростью. Кто-то говорит, почему вы так быстро растете? Вы самая молодая церковь и самая быстрая, самая большая в Киеве. Я сказал, дьяволу повезло. Еще немного. Я вижу, что я работал только на 40%. Мое внимание разбросано туда-сюда на всякие его гонения. Если бы выложиться полностью, это еще ничего. И все равно он доживет это. Дьявол доживет до этого. Он искал Бога и его присутствие, и Бог дал ему богатство больше всех. Бог ему дал мудрость больше всех. И все цари земли искали видеть Соломона, чтобы послушать мудрости его, которую вложил Бог в его сердце. Библия говорит, что мы Божьи сосуды. Правильно?
Представляете себе сосуды? Сосуды, если мы ищем присутствие Бога, если мы, как человек, я сосуд, если я ищу Божье присутствие, это я становлюсь как сосуды. Сосуды, допустим, чай здесь у меня в сосуде, и Бог использует меня как чай, и пьет от меня. Некоторые вещи, которые исходят от его уст, автоматически я получаю эту информацию, потому что я сосуд на его столе. Когда он дает ангелам инструкции, я слушаю. Когда некоторые молитвы приходят к нему, в его присутствии, я здесь сосуд его. Я где-то край ухом кто-то уношу, кто-то слушаю. Вот почему мы слушаем от Бога. Вот почему мы можем говорить что-то, потому что мы его присутствие на его столе, как сосуды. И его тайны становятся явны нам. Мудрость мы набираем там на столе, как сосуды. Изобилие Божье мы набираем там на столе, как сосуды. Когда он прикасается к нам, мы можем прикасаться к многим тысячам. Братья и сестры, Божье присутствие должна быть твоя реальная мечта. Заплати за эту цену. И потом ты не пожалеешь, потому что мудрость и богатство последуют за тобой так, что ты захочешь убежать, ты никуда не сможешь убежать от них. И все цари земли пришли искать видеть Соломона, чтобы послушать мудрости его, который вложил Бог в его сердце. И каждый из них подносил от себя в дар сосуды серебряные, и сосуды золотые, и одежды, оружие, и благовония, канеи, и лашаков из годов год. И было у Соломона 4000 стоил для коней и колесниц, и 12 тысяч всадников, и он разместил их в городах колесничных и при царе в Иерусалиме. Даже люди, которые он багаже, люди, которые беднее, чем он, его, они принесли их маленькие богатства к нему. Почему? Потому что они увидели славу Божью на него. Допустим, мне подарили, что мне подарили сегодня? Какую-то сумку для ребенка. Я говорю, слушай, я действительно, я даже не знаю, куда уже их ложить дома. Сколько игрушек уже комната сварится уже наполнена игрушками. Я сказал, я уже подарил, уже не знал, что не успеваю подарить, и больше уже приходит. Почему? Слушайте, я даже сидел, когда эта сестра дает света, я говорю, слушай, у меня столько возможностей, намного больше, чем она, чем их, они все равно мне дают. И Бог говорит, об этом ты будешь проповедовать. Потому что то, кто имеет, ему будет добавлено. А даже то, кого нету, будет изъявлено. Ты говоришь, это несправедливо, надо что подай Богу на суд. Пожалуй, да. Это его принцип, это не я. Ты говоришь, это несправедливо, пускай. Ты говори, апелляцию напиши на Бога. Он так видит, что так будет. Потому что у кого будет, у кого что-то есть, кто стремится, кто работает, тому будет добавлено. Соломон, он богаче все, но даже эти бедные цари, которые ничего нет, они все равно принесли. Идут к нему, они все равно из его инициативы принесут ему. И он раздает им, потому что он богатый. Это так бывает, когда ты уже, на самом деле, уже выложишься Богу. Потом Бог начинает выложиться тебе. Что ты уже будешь говорить, Господи, за что? Поэтому я прошу вас, сделай такое решение в твоей жизни, что я буду стремиться к Богу. Я буду узнавать Бога. Я буду углубляться в Бога. И я принимаю решение, сколько-то времени проводить с Богом. Я принимал сколько-то решений, сколько-то часов, сколько-то учений, сколько-то слов, сколько-то вещей, сколько-то стандарт. Поставь себе высокий стандарт. Библия говорит, что я проснусь, я разбужусь в твоем присутствии, и я приобрету твой образ. Когда ты в Божьем присутствии, когда ты станешь в Божьем присутствии, ты станешь как Он, его образ.
So yeah, χαίρεστε. Η μέλ στόλκα κανέι, η λόσχεδε, so on σοσδάλ σέλε γόρον, πασρόελ. So με τόλκα τάμου χράνει κανέι η λασχεδέι. Και βίρε ήταν καγδάνι βουτ. So ξελοδέ στόλκα μασίν, so σέλε γαραντόκ πασρόελ, so με τόλκα μασίν τάμου σοκρανία. Γόρον τάμου πασρόελ, so με τόλκα μασίν τάμου σοκρανία. Νίστο γιάνκου πασρόελ, αγόρον πασρόελ. Это столько бил богат Соломон. Поэтому написано, что никто не богаче, чем он, из тех, кто когда-то жил и будет жить. Он был богаче всех. Почему? Кто мне ответит? А? Потому что он утвердился в Божьем присутствии. Ты тоже прими решение утвердиться в Божьем присутствии. Страстно ищи это присутствие. Страстью ищи это присутствие. Возлюбите Господа всем сердцем вашим, всем разумением вашим, всей крепостью вашей. Сколько из нас ищет Господа сегодня всем разумением, всем сердцем и всей крепостью? Кто-то скажет, для этого мне надо уволиться с работы. Кто тебе сказал? Ты тогда умрешь с голода. Нет, это не говорится о том, что не работай с утра до вечера. Только молись. Это ерунда. Присутствие Божье может быть у тебя на работе, может быть у тебя за рулем, может быть у тебя когда ты в транспорте. Ты просто упражняйся нести Божье присутствие. Упражняйся, общаться с Господом везде, повсюду. Упражняйся, выработай себе обычай такой. Чем бы ты ни занимался, где бы ты ни был. Конечно, было бы хорошо иметь стабильное время какое-то, когда ты уделяешь Богу. Это тоже неплохо. Но вообще-то, где бы мы ни были, давайте будем иметь образ жизни, чтобы искать Его лицо. Первое послание Коринфянам, 9 глава, 27 стих. 1 Коринфянам, 9:27. Но усмиряю и порабощаю тело мое, дабы проповедуя другим, самому не остаться недостойным. Труд надо для того, чтобы мы несли Божье присутствие. Павел трудился дисциплиною. Он усмирял и даже порабощал тело свое, чтобы его тело не дисквалифицировало его. Правильно говорил? Дисквалифицировал? Да, дисквалифицировал. Тело твоя может тебя дисквалифицировать. Твоя плоть тебя может дисквалифицировать. Твое желание мирское может тебя дисквалифицировать, если ты не будешь осторожен. Поэтому иногда нужна дисциплина. Не иногда, чтобы искать Божье присутствие, чтобы нести Его присутствие, нужно удалять больше от себя, дальше от себя плоть. Нужно подальше удалять плоть, потому что Библия говорит, что дух желает противного плоти, и плоть желает противного духа. Поэтому иногда тебе надо усмирять, не только усмирить себя, иногда надо тоже порабощать свою жизнь. Я часто езжу по местам с моим водителем, и он всегда мне говорит, некоторые места, где, когда меня ругают, допустим, ты идешь в магазин, ты говоришь, давайте, приглашаю вас всех, где вы с вашими сектантами, куда вы, уходите отсюда, уедете отсюда. И, допустим, мой водитель со мной говорит, пастор, как вы можете терпеть такое? Я говорю, аллилуйя, да благослови вас Господь. Он удивляется, говорю, да, пастор, как вы можете терпеть такое? Или мы хотим зарегистрировать ребенка. Нет, невозможно, уйдите отсюда. Хорошо, амин, аллилуйя. Еще, они же, допустим, они не знают, кто я, или они знают, но все равно. А этот, который, он меня видит, как пастор, он говорит, что как они вас унижают? Нет, я соступлю. Не слушай. Если ты живешь с Богом, ты имеешь присутствие Божье, эта плоть реагирует на обиды. Эта плоть реагирует на унижение, что меня здесь унижали и так далее, не так относились. Если ты растешь в Боге, ты уже успел
усмирить свою плоть и порабощать его, что обиды для тебя не обиды Божьи. Ты не защищай свою репутацию, что нет, я такой высокий, на меня нельзя так смотреть, на меня нельзя так говорить, я упал в репутацию. Нет, у меня никакой репутации нет. Я вообще в нуле, поэтому я никуда не упаду. Я уже упал, я уже ничего не умею репутации. И меня ругают, аллилуйя, я пошел. Пошел дальше. У меня нет репутации, мне не стыдно, чтобы на меня смеются. Мне не стыдно, что ругают. Мне не стыдно, что на улице, когда я хотел дать это приглашение в церковь, на меня плюнули в лицо. На лицо прямо. Но мне не хотелось рукава это самое подвести вверх. Нет, хотелось, конечно, по плоти, но я вспоминал, что я уже умер. Поэтому, когда у тебя Божье присутствие, алло, слышите меня? Божье присутствие не только в твоей жизни, чтобы ты стал крутым, чтобы ты все выглядел, чтобы ты только стал большим, но Божье присутствие даст тебе ту же силу нести поношение, страдать некоторые неудобства. Божье присутствие поможет тебе устремить, укоротить плоть, усмирять плоть и порабощать плоть. Божье присутствие тебе поможет пройти через неудобства, через унижение, через поношение, через ругание. Божье присутствие даст тебе силу духа не замешать то, что обижают других. Аминь. То есть, я лично тренировал уже себя, чтобы одинаково относиться к аплодисментам и одинаково относиться к как это, wooing, как по-русски. Когда тебе вместо аплодисментов говорят, то есть, как это по-русски? Хула, презрение. По одинаково относиться, принимать и презрение, и хулу, как ты принимаешь аплодисменты и так далее. Нормально. И когда ты говоришь, что неудобно, как это так, ты уже такой, такой большой. Обижайся, когда тебя не так уже принимают. Обижайся, когда на тебя кто-то не обращает внимания. Нет, слава Богу, он не обращает, кто-то обратит. Аминь. Он не поприветствовал, кто-то другой поприветствует. Аминь, слава Богу. Он ругал, кто-то другой будет хвалить. Аллилуйя. Жизнь так построена. И мы не должны зависимы быть от жизни, чтобы кататься туда-сюда. Чтобы падать настроение или подниматься. Чтобы подниматься сегодня, завтра падать. Нет, я стабильный. Потому что я не зависит от реакции жизни. Я зависит от его присутствия. От реальности его присутствия. От реальности его жизни со мной. Это то, что если я там стабильный в духе, я здесь не качаюсь. Потому что многие из верующих, мы страдаем от этого. Мы сегодня хорошее настроение, хорошо, завтра падаем. Сегодня все хорошо, такие духовные, хорошие, сильные. А завтра что-то случилось. Опустили руки. Только что вчера, аллилуйя, все хорошо, победители, аминь. А сегодня, что-то не понимаю, что-то не пойму. Это потому, что ты не зависим от присутствия Божьего в твоей жизни. Ты зависим от обстоятельств твоей жизни. То, что жизнь диктует, то и ты говоришь. Как жизнь тебя диктует, так и живешь. Научись себя быть зависимыми больше от другой реальности. От реальности присутствия Божьего. От реальности Бога, чтобы от этой реальности зависело твое настроение. От этой реальности зависело твоя жизнь. Чтобы от этой реальности зависело то, что внутри тебя происходит. Ты говоришь, неприятно? Конечно, неприятно. Но все равно ты в хорошей форме, потому что Бог с тобой.
Потому что ты утвердился Божьим присутствием. Вы понимаете, почему я говорю, что платить цену за что угодно, чтобы только принести в себе твою жизнь Божье присутствие. Вы понимаете меня? Давайте быстренько заканчиваем. Первое царство, вернее, первое царство, 2 глава. Первая книга царств, 2 глава. 6 по 9 стихи. Первое царство, 2 глава, 6 по 9 стихи. Господь умерщвляет и оживляет, низводит в преисподнюю и возводит. Господь делает нищим и обогащает, унижает и возвышает. Ответьте мне вопросы. Кто умерщвляет? Кто оживляет? Кто низводит в исподнюю? Кто возводит? Кто делает нищим? Кто обогащает? Кто унижает? Кто возвышает? Тогда что мы должны искать больше всего? Но наша ошибка и заблуждение заключается в том, что мы ищем возвышение без Господа. Мы ищем жизнь без Господа. Но это Господь оживляет. Это Господь возвышает. Это Господь поднимает. Это Господь. Это от Него зависит все это. Поэтому пускай твой приоритет станет Богом. Как принести Его больше в твоей жизни. Как сделать Его присутствие Божьим реальным для тебя. Это должен быть наш приоритет. Над этим мы должны трудиться. Над этим мы должны работать. К этому мы должны стремиться. К этому мы должны стремиться. За это мы должны работать. Мы должны заработать это. Мы должны выложиться в это. Потому что Господь, где я считаю, 6 стиха, да? Потому что Господь умерщвляет и оживляет. Господь низводит и преисподнюю и возводит. Господь делает нищим и делает богатым. Господь унижает и возвышает. Из праха поднимет он бедного. Слушай, если есть бедный сегодня здесь, который сможет платить цену, искать лицо Господа, вы станете ущевицами, как бедный становится богатым. Потому что он заплатил цену быть Богом, принести Его присутствие в его жизни. Потому что Бог в силе Господа, в силе Бога возвестит из праха человека. Я пример того человека, кого Бог возводит из праха. Я из царской семьи, царского престола. Мой дедушка, у него было много жен. И он, потому что он был богатым человеком, он мог себе это позволить. Он был королем. Мы дети были детьми королями. Мои старшие братья, один из них, они получили, один из них, они были самыми молодыми, люди, которые получали докторские науки, когда они в 70-х, 70-х годы получили доктор наук, когда по 27 лет, 25 лет, 32 года. Это очень рано считается. И они получили положение большое. Но в один прекрасный день, за полгода, все они три умерли. Мы потеряли все. Я стал бабушкой ходить в пустыню, в лес, за дворами, чтобы кушать. Это потому что Сара уже умер. И все уже прошло. Все, которые уже старшие, которые уже имели все, они все за полгода, сейчас 6 месяцев, мы потеряли все люди. Только школьники остались. Трагедия такой, мы не знали Бога, мы не знали ничего. Мы стали нищими опять, как самыми нищими вообще в стране, в городе. Когда я был в школе, первый класс, меня возили на машину постоянно. Личную машину. Но когда я уже был в 3 классе, я не мог даже такси, даже транспорт взять. Я даже билет не мог, чтобы идти в школу. Пешком должен идти где-то 25 километров, чтобы учиться.
Но когда однажды случайно наша сестра, которая старше меня, она познакомилась с верующими в школе, в колледже, где она училась. Мы думали, что это какая-то шутка. Но слава Богу, Бог после нее спас меня. И братья и сестры, я думал, что я останусь где-то внизу до конца жизни. У меня не было шансов. У нас не было шансов выжить. Но Бог, когда мы находим его, я даже не искал богатства, я не хотел стать кем-то, я не хотел стать богатым, я не хочу ничего стать. Мое стремление было только стать доктором философских наук, потому что мой старший брат был доктором философских наук. И они умерли, мы говорили, что мы отомстим дьяволу, мы тоже станем. Но мы хотели своей плотью. Но когда Иисус пришел, Он дал нам другое стремление. Ищи Господа, стремись ко Христу. Я не знал, что столько прилагается, когда ты ищешь Господа. Но теперь я убедился в этом. Братья и сестры, стоит инвестироваться в Бога. Стоит инвестировать в себя, в свою жизнь в царство. Нету жалости, нету сожаления тем, которые это делают. Библия говорит, Римлянам 8 глава 11 стих, что не постыдится всякий, кто уверует в Него. Никто, поверивший в Него, не постыдится. Никто, уверовавший в Него, не постыдится, если он всерьез подошел к этому. Если ты уверовал в Господа всерьез, ты не постыдишься. Ты не постыдишься. Ты не постыдишься. Потому что от Господа зависит возвещение. От Господа зависит оживление. От Господа зависит богатство. От Господа зависит прогресс, всего движения. От Бога в руке Господа все. И справа он понимает. И справа он поднял меня. И братья и сестры, это не зависит от того, где ты живешь. Некоторые люди уезжают с Украины в Америку, с Африки в Америку или с Африки в Англию, куда угодно. Тебе не надо никуда уезжать. Тебе надо укорениться в Боге, присутствие Бога. И тогда то, за что ты раньше бежал, начнет бежать за тобою. Ты раньше бежал за богатством, богатство начнет бежать за тобою. Ты раньше бежал за славу, слава начнет потом бежать за тобою. Ты раньше бежал за уважение, за честь, за престиж, потом престиж, честь, уважение начнет бежать, искать тебя повсюду. Потому что ты сделал одно, утвердился в Боге, призывал Божье присутствие в твою жизнь каждый раз. Братья и сестры, от Бога зависит жизнь и смерть. От Бога зависит пуститься из преисподней и подняться отсюда. От Господа зависит богатство, обогащение и нищета. От Господа зависит возвышение и нислужение. От Господа, в руке Бога все это. Ищи Бога. Ищи Бога. Ищи Бога. Ищи Его присутствие. Из праха поднимет он бедного. Из брения возвещает нищего, посаждая с вельможами. Неважно, насколько ты нищий сегодня. Бог может положить свое присутствие, Его слава настолько на тебя, что Он тебя посадит с вельможами. Вельможи будут искать тебя, они будут бегать за тобою. Потому что ты ищешь Господа. Некоторые из вас, вы никогда не познакомились с Бабишем. Он миллионер, не только миллионер, он, наверное, миллиардер. Но потому что вы искали Господа, некоторые из вас его видели, он приходил, он теперь ходит, он теперь бежит за вас. И другие тоже. Теперь будут бегать за нас, бежать за нами. Только потому что у нас есть Господь, слава Господа на нас. Ты не будешь бежать за ними, делай только свое дело, занимайся Богом. Только занимайся Господом. Shamasike teremoso makatara mokonte ya la mitende. Imosoko tamaria moseke talamare ando. Давайте помолимся 2 минуты на языка. Shimoro makatia makosike talamakasanda. Yalabati ke teremo kubaba bakataba rike talamika kakaba katokoto babaya.
Ye bahala mikita katika la lama kababali ke la lamiria makababa bakataya. Iye moroko to mahala bakite ke talamaka kabokika kabolike te malaki kamalama lakata miri yaka motomoro makata danda. Ishilama sama si kata mori kata mihi yama sakata moshi katama ramakaba babakiri yamakama bababa amakita katika tamarako tomoromo tamabasaya imoroti mashika tamiki talamo rokatabo rekatabaka kakabo rokotomori yanda makatami kendi yama katali yando ya ye le moto mahasaka teya lamiana moshi ala bosoto tomakata ramori yanda motene dedende ma Mohama Kasayalaba Abakababa Malamia Mokabalamu Kotalabo Katalia Bokotaba Katalabo Rondo Baya Janda. Oh Jesus, oh Jesus, oh Gospel. Amen. Passage Daias Velmonjami. I prestol slave dajot im. Prestol slave dajot im. Nasledy. Ibo Gospoda snovanie zemli. I on utvrdil na njih selenoju. Stapis vetik svoji on bludiot. Iz bezzakonje vatme išizaju. Ibo ne siloju krepok človek. Ne siloju krepok človek. Šom krepok človek? Gospode. Будь крепкий в Господе. Можно ли это сказать о тебе сегодня, что это человек крепок в Господе? У этого человека есть крепость. Его крепость Бог. Можно ли это сказать о тебе сегодня? Что это человек крепок в Господе. Эта женщина крепка в Господе. У этого человека есть мощь. Где его мощь? Бог. Где его крепость? Бог. Не силою крепок человек. Бакатакара, Бария, Дамурия, Мосомту. Дорогой брат и сестра, слушайте меня. Если человек, любой человек может стать крепким Богом, почему бы тебя не пробовать? Почему бы тебя не принять такое решение, таким же образом? Также укрепиться, стать крепким Богом своим. Если кто-нибудь может стать крепким благодаря тому, что он уповает на Господа. Почему бы тебе не искать славы Его, лицо Его? Почему бы тебе не принять решение утвердиться и укрепиться в Господе? Всякий, веровавший в Него, не постыдится. Нету сожаления, нету жалобы, нету сожаления к любому, нету причины сожалеть. Человеку, кто ищет и делает укрепость Его Господь, который делает упование Его Бог. Нету причины тебе разочароваться в жизни. Нету причины тебе бесстыдно, потому что ты живешь в Боге. Кто-то говорит, что Сандей, это что он занимается коммерческими деятельностью или что-то такое. Говорю, зачем мне заняться коммерческими деяниями? Да, есть люди, которые призваны заниматься коммерческими деятельностями. Но, братья и сестры, я нашел лучший путь. Я нашел хороший путь укрыться в силе Бога. И он будет приводить людей, которые он специально благословит на коммерческие. Не надо, чтобы я этим занимался. Он приведет их, и он поможет их. Бог даже поднимет людей, которые даже не имели к этому отношения. Он поможет их, чтобы они только были для меня благословены. Потому что я нашел крепость в нем. Это ерунда думать, что не то, что заниматься коммерческими или заниматься какими-то нелегальными.
Это глупость. Я слишком Бога знаю. Слишком много знаю Бога. Слишком далеко пошел в нем. Слишком много копался в слове. Слишком много открыто, чтобы заняться нелегальностью или преступными делами, или что-то нечистое. Потому что дела Божьи утверждены навеки, только потому что они утверждены на истине и правде. Человек, который стремится утвердиться навеки, он должен построить его дела, его жизнь на истине и правде. И я не только учу этому, я не только считаю об этом, я практикую это. Потому что я не хочу быть подобно на солнце, которое сияет сегодня и завтра его нет. Или на цветы розы, которые сегодня яркие и завтра засохнет. Нет. Я знаю, что моя жизнь будет жить, она будет продолжать. Моя жизнь продолжит жить, даже когда меня не будет. Моя жизнь продолжит быть благословенным, даже когда 100 лет, когда меня уже не будет. Потому что я знаю Божьи принципы, я знаю, как Бог это добился. Я знаю, как Богу этому удалось сделать. Я знаю, как у Бога это получилось. И я строю по его стезам. Братья и сестры, мы не зря здесь. Мы не зря слушаем Слово. Мы не зря копаемся в Слове. Давайте тоже будем строить свою жизнь так мощно на Бога, на Его присутствие, чтобы мы были утверждены Божьи человеческие помышления и понимания, Божьи человеческие разумения, чтобы они посмотрели, чтобы они не могли исследить, чтобы они не могли быть способны исследить источника нашей силы, нашей крепости, нашего процветания. А наш источник не исследим на самом деле. Наш источник есть Господь. Он глубже, чем всякий вод. Он выше, чем всякий год. Он неисследим. Вот источник нашей жизни. И дела наши, подобные на его дела, будут утверждаться на веки. Потому что мы стараемся строить все на основании правды и истины. И даже если нас уберут, даже если дьявол подумает, что он уничтожит нас, Бог воскреснет нас. Они думали, что они уничтожили Иисуса. Но Иисус был образцом жизни. Он был образцом истины. Он был образцом праведности. Поэтому даже когда его убили, он не убиваемый. Когда его уничтожили, он уничтожаемый. Он ожитворился. Потому что жизнь в истине и в правде была его совокупность. И всякая любая жизнь, подобная, которая будет построена таким же образом, не будет убиваемая. Она не будет уничтожаемая. Она будет ожитворяться. Даже если тебя будет резать и убивать, нельзя убивать истину. Тем больше ты бьешь его, тем больше он ожитворяется. Она ожитворяется. Тем больше, даже если ты попытаешься резать кусочки истину, она будет только умножаться. О, Махаса, Катама, Камара, Махала, Сандай. Братья, есть тайну жизни. Есть тайна в этой жизни. Есть азбуки жизни во Христе Иисусе. И мы пытаемся исчерпать эти азбуки. Мы пытаемся исчерпать жизни. И, братья и сестры, не важно, если даже ты сегодня ищешь Бога и спишь на голодной желудке. Не важно, если ты сегодня пьешь воду вместо чая. Не важно, если ты пьешь чай сегодня без сахара. Не важно, если ты сегодня даже не можешь себе позволить хлеб купить. О, слушай, продолжай искать Бога. Продолжай искать Его присутствие. Продолжай платить цену. Продолжай вылаживаться Богу. Продолжай себя. Продолжай его искать воистину. Продолжай жить правдой в истине. О! И Бог, который сотворил небо и землю. Бог, который сказал, мир пройдет, его слово не пройдет неисполненное. Исполнить его слово в твоей жизни. И утвердить тебя и поднимет тебя больше, чем твои мечты. Братья и сестры, Библия говорит,
So продолжайте ваши добрые дела, братья мои. И не будьте устали в добрых делах. Потому что придет время, будет вознаграждение вам за ваши дела. Есть Бог, который вознаграждает. Есть вознаграждение с Богом. Но Бог с лукавыми бывает лукавым. Но с искренними он бывает искренним. Братья, убегайте от лукавства. Убегайте от всякий обман. Убегайте от беззакония. Будь искренним с Богом. И с искренними он покажет себя искренними. Но с лукавыми он себя также покажет лукавым. Есть жизнь в Боге. Есть процветание в нем. Есть победа во Христе Иисусе. Братья и сестры, написано, Соломон утвердился в Боге. И Бог дал ему царство. И утвердил его царство. Мне и тебе не нужно царство. Но когда мы ищем Бога, Бог дает нам царство. Он дает тебе царство. Даже когда ты не ищешь. Он строит тебе царство. В твоем бизнесе он даст тебе царство. В твоей семье он даст тебе царство. Так что ты будешь себя чувствовать принцем, или принцессой, или королем твоей собственной семьи. Потому что Бог строит его. В твоей церкви это будет подобно на царство, которое Бог дает тебе. Он дал Соломону царство, потому что Соломон искал его присутствие. Мы не ищем царство, мы ищем его, но он потом дает царство. Он дает не только царство, дает богатство, он дает славу, он дает успех, он дает процветание, он дает утверждение. Потому что мы ищем его присутствие. Братья и сестры, это самое гарантированное, самое выгодное дело, самое, куда ты можешь вложить себя, твое время. Так что работай над собой, занимайся собой, чтобы иметь, занимайся над собой, чтобы быть уверен, что каждый раз ты углубляешься в Бога. Ты делаешь больше для Бога сегодня, чем вчера. Ты ищешь Бога сегодня больше, чем ты искал его вчера. Одно место Писания я проведу, и я закончу сегодня. Бытие 18:18. Бытие 18:18. 18 и 19 стихи. От Авраама точно произойдет народ великий и сильный, и благословятся в нем все народы земли. Ибо я избрал его для того, чтобы он заповедал сынам своим и дому своему после себя ходить путем Господним, творя правду и суд, и исполнит Господь над Авраамом, что сказал о нем. На английском варианте есть новый перевод, который говорит, Бог сказал, я от Авраама благословился весь народ земли. И я избрал его, ибо я уверен. Бог говорит, что он доверяет Аврааму, что он научит его дети ходить по путям Господа. Бог должен доверять тебе. Можешь ли Бог тебе доверять сегодня? Что не только ты будешь ходить перед Богом, но что ты и твой дом, и твои семьи будете ходить перед Богом. То не просто, что Авраам, будет ходить перед Богом, Бог говорит, что я благословил. Некоторые люди говорят, почему именно еврейский народ Бог избрал? Почему именно Авраам? Потому что Бог нашел единого Авраама. Только Авраама Бог мог найти. Из людей, кому он мог доверить, что он не только сам будет ходить перед Богом, но он научит своих детей также последовать и ходить также перед Богом. У Бога была гарантия только у Авраама, что он научит своих детей. Посмотрите на евреи. Авраам однажды делает обрезание, они все делают обрезание до сих пор. Если бы это были украинцы или африканцы, мы бы перестали после его смерти. Но слушайте меня, Бог был уверен, что он последует за Богом, он будет ходить перед Богом, и он научит его детей ходить также с ним. Братья и сестры, давайте будем сокрушаться перед Богом, давайте станем. И скажем, Господь, приоритет моей жизни станет ты.
Приоритет моей жизни, стремление мое станет Твое присутствие. Господь, помоги мне утвердиться в Тебе. Помоги мне, Господь, искать Твое лицо. Помоги мне принести Твое присутствие и более реально в себе. Реально к Тебе, реально к себе, применять Тебе, привести, приглашать Тебе. Помолись Богу. Сокрушайся перед Богом, говори, Господь, только Твое лицо. Лишь присутствие Твое. Лишь присутствие Твоем, Господь. Лишь присутствие Твоем я благословен. Лишь присутствие Твоем, Боже. Закрой твои глаза и взывай к Богу. И говори, Господь, Твое присутствие. Твое присутствие. Жаждет душа моя Тебе, Господь. Жаждет душа моя Тебе, Боже. Моя душа жаждет Тебе. Мой дух жаждет Твое присутствие. Я хочу Тебя знать. Тебя знать, Тебя познать больше, Боже. Ela bakaraba kiriama koro moko takadi yabo koma baba Maria la bosototo. Y que le me que le moro kataba baba sakataraba la bakataya. Oh, c'est vrai pouco a doucher. C'est vrai pouco a doucher. C'est vrai gospel du ça c'est sérieux. Ça c'est sérieux. Ça c'est sérieux. Zai ya muznacho Твоя душа жаждет его. Твоя душа ищет его. Oh Boshe, bata boreke tabaka baba baba. Kiremo la makine meke baba boko baba kataya. Ibo kala la boko bari ya boko baba. Kele boka baba. Kele ke baba. Iba kane ke kele. Kele mona makorombono. Bakaro. Iboro kala la. Oh Jesus. Hallelujah. Gospod me благодарим Тебя за сегодня. Мы отдаем Тебя, мы сокрушаемся перед Тобой, Господь. Мы поднимаем наши сердца и нашу надежду к Тебе. Господь, будь центром нашей жизни. Будь целью, Господь, нашего похода, нашей страсти. Будь нашим кумиром, единственным кумиром, Господь. Будь центром нашей жизни, единственный Господь. Единственное наше желание, наше воли, наше стремление, Боже. Иисус! Мы взываем Тебя, Боже, помоги нам. Будь единственной целью. Я прошу Тебя об этом во имя Иисуса Христа. И весь народ сказал: Amen. Дайте Богу славу.